Добрый вечер, дорогие телезрители! Сегодня мы поговорим о таком заболевании, как подагра, так как в последнее время участились случаи обращений по поводу этого заболевания. Подагра является хроническим мультифакториальным заболеванием, которое связано с нарушением пуринного обмена и характеризуется повышением уровня мочевой кислоты в крови, а также отложением солей, уратов натрия, мочевой кислоты в опорно-двигательном аппарате, других органах и мягких тканях. Характеризуется резким развитием острого артрита и образованием подагрических узелков. Подагра относится к старым заболеваниям. Еще Гиппократ в свое время назвал это заболевание артритом богатых людей. Термин подагра происходит от греческого «поус» – стопа, «поус» – атака, «агра» – это стопа. Пик заболеваемости подагры приходится на возраст у мужчин от 35 до 50 лет, у женщин от 55 до 70 лет. Соотношение мужчин-женщин по распространенности заболевания 20 к 1. Мужчины в 20 раз чаще болеют, чем женщины. У женщин подагра представлена двумя вариантами течения. Это подагра детородного возраста, которая характеризуется более тяжелым течением и более тяжелым деструкцией костной ткани. И подагра, которая возникает в возрасте после менопаузы, которая характеризуется более доброкачественным течением. Клинические варианты подагры включают в себя бессимптомную гиперурикемию, острый подагрический артрит, межприступную подагру, хронический подагрический артрит и тофусная подагра, которая приводит к уратной нефропатии. Первым и наиболее характерным клиническим проявлением подагры является это приступ острого артрита. Он сопровождается невыносимой болью в суставе, которая обычно возникает под утро или ночью, которая со временем нарастает своей интенсивностью и развивается адская боль, которая усиливается при малейшем движении сустава. Характеризуется это небольшим отеком мягких тканей, ближайших тканей вокруг сустава, сустав багрово-красного цвета. Первый приступ подагры для первого излюбленным местом является первый плюснефаланговый сустав ноги, то есть это большой палец ноги. Приступ может сопровождаться лихорадкой, может сопровождаться ознобом. Провоцирующими факторами острого подагрического артрита являются физические нагрузки, травмы, хирургические вмешательства, прием лекарственных препаратов, таких как цитостатики, диуретики. А также чаще всего имеют значение алкогольные эксцессы, которые сопровождаются приемом обильной жирной пищи. Этот приступ возникает обычно после приема алкоголя. Интервал между приступами острого подагрического артрита может быть от нескольких месяцев до 1-2 лет. В дальнейшем этот период может укорачиваться, процессы вовлекаться могут все новые и новые суставы, и воспалительные явления могут переходить на другие суставы верхних и нижних конечностей с образованием тофусов. Тофусы представляют собой отложение мочевой кислоты в интерстициальной ткани. Появляются они в среднем через 6 лет, а также могут появляться через 1-2 года развития заболевания. Наиболее чаще они располагаются на ушных раковинах, на задней поверхности локтевых лучезапястных суставов, но могут быть также на бедрах, на голеностопных суставах и ахилловых сухожилиях. Со временем эти тофусы могут изъязвляться, они могут быть единичные и множественные. Тофусы могут располагаться в почках и других висцеральных органах и на склере глаз. Хроническое течение подагры
ограничивается не только заинтересованностью суставов и формированием тофусов, но также поражением других органов и систем. Особенно самое частое поражение, осложнение – это нефропатия. Подагрическая нефропатия является наиболее частой причиной летальных исходов при этом заболевании. При подагрическом артрите могут быть гастропатии, она сопровождается ишемической болезнью сердца, могут быть артериальная гипертония, нарушение мозгового кровообращения, жировая дистрофия печени. Подагра ассоциируется с ожирением, метаболическим синдромом и алкогольной зависимостью. Из лабораторных исследований при подагре самое значение имеет большое – это уровень определения мочевой кислоты как в крови, так и в суточной моче. И также определение клиренса мочевой кислоты. В норме у женщин мочевая кислота может достигать до 350 микромоль на литр, а у мужчин до 420. В период обострения могут быть повышение сои, может быть небольшой лейкоцитоз и С-реактивный белок. Выявление кристаллов моноурата натрия в синовиальной жидкости, а также в содержимом тофусов является золотым стандартом диагностики подагры. Рентгенография сустава при подагре имеет наиболее меньшее значение, тем более характерные признаки заболевания могут проявляться спустя много лет от начала заболевания. Выделяют следующие типы подагры. Это легкие приступы, когда сопровождаются 1-2 раза в год, вовлечение не более 2 суставов, когда отсутствуют тофусы, когда нет костной деструкции тканей. Среднее течение тяжести – это 3-5 приступов в год, поражение 2 и 4 суставов, умеренно выраженная костная деструкция, множественные мелкие тофусы. Поражение почек ограничено почечно-каменной болезнью. И тяжелый вариант течения – это частота приступа более 5-6 в год, множественные поражения суставов, тофусы и выраженная нефропатия. Золотым стандартом в лечении подагры является применение колхицина. Этот препарат снимает воспаление в течение 6 часов от начала приступа. Препарат в данное время отсутствует в России. По данным, следует сначала принимать высокие дозы в первые 7 дней, потом с уменьшением дозы этого препарата. Для уменьшения болей при подагрическом артрите применяются нестероидные противовоспалительные препараты, к которым относятся такие, как диклофенак, вольтарен, аркоксия, целебрекс, а также глюкокортикостероиды при тяжелом течении, когда приступ не снимается. Для уменьшения уровня мочевой кислоты в крови первым препаратом является назначение аллопуринола в первые дни в дозировке от 300 до 600 мг в сутки со снижением дозы от 50 до 100 мг в сутки. Диета при подагре имеет огромное значение. При подагре важно соблюдать правильный режим питания. Принимать пищу следует 4-5 раз в день. Переедание или голодание недопустимо при подагре, так как это может вызвать приступ болезни. Больным с подагрой нужно бороться с лишним весом, но нельзя его резко снижать. В первую очередь нужно ограничить препараты, которые содержат пуриновые соединения. Им противопоказаны мясные продукты, рыбные продукты, мясные бульоны. Это мясные субпродукты, печень, легкие. Это полное противопоказание при подагре – это алкоголь, в том числе и пиво. При больных подагрой нельзя принимать пищу бобовые, это горох. Им можно кушать диетическое куриное мясо, легкие каши и цельное молоко тоже в случае подагры следует ограничить. Спасибо большое за внимание. Вам здоровья!